а на каком основании? Смотрите. Не пускаю. Нет, я так вчера вечером узнал, что будет съезд. А почему вы запрещаете допускать журналистов? А? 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 Когда? А регистрация журналистов и так далее. Не вы не нарушаете закон, понимаете? понимаете? Судья, адвокаты, которые нарушаете, не вы не нарушаете закон, не пускают журналистов на мероприятие. Почему только на закрытое? Вы на меня Извините, ради Бога, извините, я просто не обещаю. Я хочу понять. Я хочу понять, на каком основании. Я спрашиваю, на каком основании Никогда такой какой-то сценарий. Я являюсь журналистом. Я в себя. Я себя нормально веду. Я хожу Почему не выпускаете журналистов? Да, ну вы меня выталкиваете. А я не вам его сейчас стою здесь. да. я вас слушаю. Беспорядок. Ну, да, я я вас, слушаю. вас слушаю. Это не беспорядок, я это журналист, слушаю. между прочим. Товарищ майор, уважаемый. Да, это, между прочим, журналист, а не беспорядок он создает. Он задает вопрос. Имеет право на это. Значит, позовите хорошо. того, кто решает вопрос. Кто? Нет, я то хочу понять, что, понять, что, что, не что, не что, меня, что меня не было Я не собираюсь на не Кто у вас отвечает за вопрос? Я же на